на 500 получил, давай. Получи уровень. Внизу. Да. Нету, больше нету. Все, хорошо. У вас есть класс? У нас есть. Давай, ставь. Вы будете... Ой, да. Так, спиночки. То есть закрыто выбирайте для себя карту. Закрытую карту. Это ваша. Закрытая. Ходи. Кто-нибудь немножко начинает понимать? Все? Кто-нибудь начинает немножко понимать? Пока мало. Да, потом там еще будет карта для представления. То есть, Я просто вообще не могу понять, какая стратегия пока не было. Вообще у меня никакого выбора не было. Саша, это мой предыдущий эльф. А я эльф или воин все-таки? вы раса у вас эльф, а вы эльфа-воин. У вас раса эльф, Воин. эльфа-воин. Эльфийский воин. Работа у меня воин. Да, работа, грубо говоря. Я воин. Я воин. А сколько из руки карт можно играть? А? Из руки сколько карт можно играть? А вот эта карта играется, когда, например, если у вас есть какие карты пристань,